Вот сегодня 16 февраля 2021. Полдня уже нет у нас света. Вы думаете, у нас тут вот елка, такое вот настроение, романтика нет. Выживаем. На улице минус 16. А мы вот придумали вот такое, не придумали, увидели в интернете. Решили попробовать. Снизу свечи, сверху две сковородки чугунные. Ну, работает, нагревается. Вот так вот. Может, кому-то пригодится. Увидимся завтра.